Куда она мои деньги подевала? Ёлки-палки. Жан, только, пожалуйста, не ругайся, я потратила твои деньги и купила себе на 8 марта подарок. Что там у тебя за подарки? Я себе такие кошельки взяла. Например, вот этот кошелек сделан из кожи сетчатого питона. Все натуральное, красивый, классный. Ты пощупай его. Смотри. Для документов. Сейчас покажу. Еще один. Смотри, какой красивый. Вот это вообще натуральный из кожи крокодила. Смотри, какой он. Зачем тебе 4 кошелька? Вот это я буду таскать, когда мы будем ходить по праздникам на мероприятия. Вот это я буду таскать в садик, в школу, когда буду отводить детей. Вот это в торговых центрах, когда мы будем гулять. А вот это на улице просто прогулка, магазин. Хорошо, ладно. Все, надеюсь, да? Нет. А я их куда буду ложить? Для этого я взяла сумку из натуральной королевской кожи питона. И для разнообразия еще одну сумку из кожи ската. Все, наверное, твоя душа довольна, все, успокоилась, да? Нет, еще во все 4 мне еще деньги надо положить. Как я их буду таскать пустыми? Мужикова надо любить, мужикова надо